Итак, дорогие, я хочу сегодня с вами открыть одно место Писания, притчи 29 глава. Да, если у вас есть Писание сегодня в руках, давайте мы ее откроем. Так, где-то я запутался. Угу. Притчи 29 глава. Давайте откроем. 29 глава, 26 стих. Прочитаем. Написано, да, это книга Соломона, да, если кто не знает, книга Соломона, царя Соломона, очень мудрого человека, которого Бог благословил. Он говорит: будешь ты мудрым, что ни до тебя, ни после тебя подобного мудреца не будет. Да? И вот мы сегодня читаем и, как говорится, обогащаемся мудростями Соломона. 26 стих написано: «Многие ищут благосклонного лица правителя, но судьба человека от Господа». Да. Многие ищут благосклонного лица правителя, но судьба человека от Господа. Вы верите в судьбу? Да. От Господа, да, да, верим. Какой правильный ответ, скажи, да. Ну, от Господа верим, как написано, да. Да, я специально спросил, думаю, вот просто интересно будет, какая реакция будет. На самом деле, дорогие, если посмотреть вот в мир, в котором мы живем, да, что мы слышим, что мы видим, да. Сегодня можно, кстати, вообще не общаться, просто открыть социальные сети, и ты можешь многое услышать, что тебе пытаются в мир вот просто кричать, да. Так вот, на самом деле в мире много людей верят в судьбу. Много людей, да. И вот что такое судьба, да? Вот как они это видят? Это что-то такое, знаете, сверхъестественное, такое предначертанное, что-то уже тебе заранее предначертанное, что ты никак не можешь этого избежать. Ты не можешь просто, знаете, вот как вот ну, к примеру, вот в Индии, помните, да, есть такое понятие касты. Одни такие вот типа привилегированные, а другие вот просто вот бедолаги по жизни. И ты не можешь от этого избавиться. И вот эти бедолаги по жизни, они так и думают, мы обречены тянуть эту лямку вот этой вот такой жизни всю свою жизнь. Это каста, это все. То есть тебя определили таким, ты не можешь прыгнуть выше. Понимаете? То есть и вот судьба — это вот что-то предначертанное человеку, никак не обойдешь, да, что-то, то, что кем-то определено, кем-то, то есть определена твоя участь или там доля твоя, ну, мы еще так, знаете, говорим, вот у этого человека просто, ну, доля такая вот выпала в жизни. Слышали? То есть доля — это буквально, то есть это судьба. Судьба человека просто такая, вот, ну, знаете, вот нерадостная, да? Вот у кого-то радостная, а у кого-то нерадостная, да? И мы иногда такие слова слышали, и может быть кто-то говорил: от судьбы не уйдешь. Да, есть кто говорил? Давайте я запишу вас сейчас. Я шучу. Не говорили ни разу: от судьбы не уйдешь. А кто говорил: эй, там готовишься, думаешь, какое решение принять, а потом, чему быть, тому не миновать. Представляете? То есть и вот поэтому, дорогие, я думаю, что многие люди, они реально верят в судьбу. Соломон говорит, смотрите, здесь, в этом месте Писания, что судьба, она от Господа. И мы понимаем, да, что в Бога верят далеко же не все. Мы же это видим, буквально выйди за ворота, и ты понимаешь, что людей, которые не верят, в сотни раз больше. Мы реально, знаете, если взять реальную веру в процентном соотношении, просто посмотреть, в каком обществе мы живем, оно очень секулярное, в смысле, оно очень отделенное от Бога. Минимальный процент людей, которые реально верят в Бога, ну, допустим, христиан, если взять. Это может быть всего 2%. Всего 2%. Представляете? Нам кажется, что типа мы там все. Нет. Нет. То есть и общество, конечно, оно секулярно, в смысле отделено от Бога, да. Но, дорогие, вот именно в понятие судьбы люди верят.
И их больше, чем 2%. Поэтому люди читают гороскопы, поэтому они там слушают, что говорят астрологи, понимаете? Поэтому им важно, что там им там гадалки раскидают какие-то там карты, понимаете? Они верят в судьбу. Вот. И причем думают, знаете, интересно там, типа, а что же меня ждет? Вот я помню, сидел в одной парикмахерской, а там канал крутится, вот этот вот, ну, есть каналы вот с такой вот, да, тематикой, так хорошо правильно сказать, чтобы никто не обиделся, да, тематикой. И вот, значит, там это, а что меня ждет, там герой у героини какой-то спрашивает. И я думаю, слушайте, вот, слушайте, есть же люди, которым действительно интересно, что меня ждет. Вы, кстати, вы думаете об этом, что вас ждет? Что вас ждет? Какое будущее? Хорошее. Да, слава Богу, да, нам нужно верить так. Аллилуйя. Хорошее. Но вот и эти люди тоже, они думают, что же нас ждет в жизни, что нам определено вообще, да. Или, знаете, вот даже есть такие люди, а какая у меня будет карьера, а какая у меня будет семья, а сколько у меня будет детей. Там, знаете, и вот ты еще даже, может быть, не подошел к этим дверям, то есть уже интересно. Ты еще можешь даже, вот некоторые, да, знаете, пойду учиться на кого-то. Еще не пошли, еще даже не договаривались, но уже представляют, как они там уже вот отученные с дипломом уже получают большие деньги. Понимаете? Да. Что будет? Что меня ждет? То есть, какой у меня будет жена, какой у меня будет муж. У моей жены был образ мужа, ну это мы смеялись, конечно, но она говорит, у нее был образ мужа далекий от меня. Да, и вот. И мы думали, а нас ждет вот этот, да, или вот та, а ждали другие, да, по-настоящему ждали. Вот. Ладно, это в мире. А что мы думаем о судьбе? Верующие, христиане, что мы думаем о судьбе? У вас есть мысли о судьбе? Бывают, поднимаются? Смотрите, Соломон однажды, да, вот в этом месте Писания, он сказал так, еще тогда, сказал Соломон. Это, кстати, примерно, сейчас скажу, это примерно за 1000 лет до Христа, по-моему. Сказал Соломон, многие ищут благосклонного, как там, лица правителя. Многие. То есть многие, это значит большинство. Ищут, так это он про Израиль говорит. Ищут лица правителя благосклонного, да? И знаете, и вот что я вижу, многие люди склонны думать, что именно человек влияет на судьбу. Какой-то человек может повлиять на твою судьбу. Поэтому, знаете, иногда я вижу, некоторые там пытаются подмазать кого-то, чтобы как-то чего-то избежать, или там что-то не совершилось, знаете, ну потому что люди думают, сейчас вот я вот эти вопросы здесь вот так вот все решу, и все будет у меня хорошо, да? И мы понимаем, что есть, конечно, ситуации, на которые человек может повлиять. Да, реально, мы можем что-то там где-то попросить кого-то, то есть и тот как-то нам как-то вот это вот все наведет там что-то, да? Но если мы думаем только так, как говорит Соломон, многие ищут благосклонного лица правителя, да, то люди попадают в ловушку. Кстати, 25 стих выше написано, боязнь перед людьми ставит сеть, то есть ловушку. Это когда когда человек, он думает, что, ну, в смысле, он так людей боится, что пытается вот как бы вот, вот с этим человеком как-то так настроить, чтобы как бы чувствовать себя, знаете, вот защищенным, что ли. Но дальше написано, а надеющийся на Господа будет безопасен. Да, и вот ловушка в чем? Что на самом деле, когда люди только так думают, что типа от людей их зависит судьба, да, они забывают, что настоящая справедливость у Бога, и она их ждет. Знаете, в другом переводе написано, что не судьба от Господа, а справедливый приговор. Представляете? От Господа. То есть вот настоящая справедливость, она реально, дорогие, она реально нас ждет. Даже если я что-то здесь избежал. Смотрите, у меня была ситуация в жизни однажды, я действительно совершил плохой поступок, но я избежал того наказания тогда. Ну, в смысле, так получилось, как бы, что оно как бы прошло мимо. И мне казалось, все, типа, я защищен. Но, дорогие, я могу забыть или не думать о том, что
И тот суд, который действительно суд, его еще и не было. Он только будет впереди. И поэтому Соломон говорит, что настоящая справедливость, она у Бога. Она у Бога. И написано вот в 25 стихе, что безопасен тот, кто уповает на Господа. То есть спасется тот, кто реально надеется на Бога, а не на людей. Аминь. Да, и вот современный перевод, он так и говорит. Многие ищут благосклонности какого-то владыки, но справедливый суд у Господа. Справедливый суд у Господа. Как бы человек ни пытался повлиять, конечно, на свою жизнь без помощи Господа, да, все равно все приведет к тому, что справедливого суда он не избежит. Даже если ты хорошо жил, ты правильно жил, ты делал хорошие поступки, тебя все равно ждет справедливый суд. И, конечно, может быть, тебе не будет ремень, но, может быть, тебе дадут коробку конфет, я не знаю, может, еще что-то, но он будет, он будет. И Давид однажды так сказал, Псалом 35, 7 стих, о Боге. Он говорит, правда твоя, как горы Божии, судьбы твои, бездна великая, человеков и скотов хранишь ты, Господи. И вот давайте в другом переводе прочитаю. Праведность твоя, что горы великие, суждения твои, вот это опять слово судьба, да? Суждения твои, то есть это подобно тому, как Бог думает, и подобно тому, как Он судит, да? Суждения твои, словно глубины морские. Это, знаете, для некоторых это вообще даже не доходит, как Бог думает. Они даже приблизиться к этому не могут, потому что вот кому Евангелие открывается? Тем, кто верует. Кому Христос открывается больше? Тем, кто уверовал, понимаете? То есть мы начинаем становиться вот этими дайверами, извините меня, христианами такими, да, которые в смысле, умеют уже погружаться на глубину. Они уже понимают, они уже видят красоту Христа. Не то, что Он дать может, а Его красоту, Его величие. Аминь. И вот он говорит, суждения твои, они словно глубины морские. И дальше написано, смотрите, жизнь и людей, и животных в твоей руке, Господи. И суть такова, что если мы обращаемся к тому, что говорил Соломон, мы видим, что действительно судьбы или судьба, она от Господа. Это Бог определяет все. Бог определяет все. Но у меня вопрос, может ли человек повлиять на свою судьбу? Или Богом действительно все уже определено? Все. Вот никак. Не повлияешь. Может? Или давайте проголосуем. Может повлиять. Да, слава Богу. Давайте прочтем несколько стихов из книги 26 главы книги Левит. Я хочу с вами прочитать. У меня записано так. Где Бог обращается к своему народу. Да, книга Левит. Мы знаем, что Бог разговаривает со своим народом. То есть дает им определенные повеление, определение, да. И вот смотрите, 3 стих 26 главы написано, «Если будете поступать по уставам моим и заповеди мои будете хранить и исполнять их, то я дам вам дожди в свое время, и земля даст произрастания свои». Если будете исполнять, да? Стих 11, смотрите. «И поставлю», я просто не хочу все перечитывать, там просто много. «И поставлю жилище мое среди вас». Да, он говорит. «И буду ходить среди вас, и буду ходить среди вас, и буду вашим Богом, и вы будете народом». Это все как бы если будете хранить и исполнять, да, Божие. 14 стих, смотрите. «Если же не послушаете меня, и не будете исполнять всех заповедей этих, нарушив завет мой, то…» И там тра-та-та-та-та-та-та, 17 стих, смотрите, написано «обращу лицо мое на вас». То есть другой перевод, он более как-то показывает, что «совершу суд мой над вами, и пойдете перед врагами вашими, и будут господствовать над вами неприятели ваши, и побежите, когда никто не гонится за вами». Представляете, то есть каково рода проклятие такое. Это бы не то, чтобы Бог, Он будет, знаете, прям вот следить за всеми этими делами. То есть вот Слово Божие, оно так вышло, все, оно есть. И ты либо в этом живешь, либо в том.
Понимаете? То есть, ну, он, смотрите, интересно, что произведу суд мой, да, враги будут, что мы будем чувствовать? Поражение, если мы непослушный народ, да? Но я сейчас в общем, как о людях говорю. Смотрите, они будут господствовать, эти неприятели, и люди будут бежать, даже когда никто не гонится. Какого уровня страх? Еще ничего не произошло. Страхи убежали. Понимаете? Вот что мы видим? Что мы видим, да, вот в этих стихах? Мы видим, дорогие, что на самом деле вот эта сверхъестественная судьба, о которой говорит мир, астрологи, там, гороскоп или еще что-нибудь, да, вот эта сверхъестественная судьба, не что иное, как образ жизни человека. Образ жизни, то есть человек, в смысле, бежит от какого-то врага, даже нарисованного, даже выдуманного. Почему? Потому что он живет так, поэтому он бежит. Вы знаете, я однажды себя поймал на мысли. Я помню, когда я ездил за рулем, увидишь автоинспектора, сразу что-то какое-то напряжение, там что-то понимаете? А потом уже в церкви, я помню, услышал, да, что праведнику-то что бояться, он же не грешит. Ему зачем бояться человека с мечом или с жезлом, да, он не грешен вообще, ему не за что бояться. И знаете, действительно, я потом, когда я покаялся во Христе, я еду за рулем, я вижу автоинспектора, аллилуйя, стоит, я так, все нормально, у нас все пристегнуты, аллилуйя, едем, все, никакого напряжения, сейчас остановят, сейчас там что-то будет, нет никакого страха. Почему? Ну, я же под благословением Божьим. Аминь. Да, и поэтому, дорогие, это образ жизни, либо имеющий отношение к Богу, либо не имеющий отношение к Богу. Потому что люди живут, и так живут, да. И я вижу, что выбирая путь послушания Богу, то есть когда я читаю вот эти строки из книги Левит, да, путь послушания Богу, дорогие, это когда мы выбираем этот путь, да, человек благословляется в жизни. Начинает приходить благословение. Ты не понимаешь, как это работает, ты просто верен ему, да, все. Писание, знаете, написано, что благоразумный видит беду и укрывается, да. А как ты ее увидел? Потому что ты благоразумный, ты Господа слушаешь. Это не то, чтобы Бог, он, знаете, там убирает так, с твоего пути там, вот эти все трудности или еще что-то. Нет, ты просто видишь. Почему? Тебя Бог научил. И поэтому ты так живешь. И ты идешь, не спотыкаешься, а рядом кто-то может идти с тобой, ну кто-то. И падает, и встает, и у него все через пень-колоду, как говорится. Как будто, вы знаете, проклятие, вот шаг в сторону, шаг влево, то все время минное поле какое-то, знаете, вот просто. А выбирая путь непослушания, то есть люди как раз, вот этот человек, да, тянет свою вот эту грешную жизнь. Он тянет, и он не может от нее избавиться. Ничего не получается. Кто-нибудь слышал историю про то, как однажды один институт, я, может быть, вспоминал ее тоже недавно, я не помню, у вас или, в смысле, у нас, правильно сказать, у нас, да, или где-то я вспоминал. Значит, один институт, я так понимаю, он теологический, в Европе, кстати, таких давно и много. В общем, они решили исследование такое провести в течение, по-моему, 100 или 150 лет. Ну, институт древний, то есть, в смысле, давно уже. Они вот начали наблюдать за двумя линиями людей, в смысле, линии жизни, из поколения в поколение. Слышал кто-нибудь? Значит, один был верующий, другой был неверующий. Ну, то есть там пьяница и все такое, и грабитель там, короче, вот такого взяли, неверующего. И, значит, взяли верующего. И, по-моему, 150 лет. Ну, ладно, простите меня, если я вдруг ошибся, лет на 50, да. Дело вообще даже не в этом. Дело в том, что, значит, когда стали вот эти исследования подняли и провели, там, кто от кого родился, и кто кем, и кто и чего, и куда стал, значит, линия от этого неверующего. Практически все пьяницы, проститутки, воры, убийцы, маньяки, нормальных там раз, два, три. И там что-то до 100 человек что-то там почти вот во всех этих годах вот набралось. Вот, ну, они же родился там, у того 5 детей родилось, у того 7, раньше большие, кстати, семьи были. И значит, верующего взяли. И там вообще где-то 50 только одних адвокатов.
адвокатов, то есть это в смысле юридическое образование, да, законодатели, в Конгрессе там несколько человек, там, короче, там то ли один президент даже был, ну, короче, их прям очень много, и вы знаете, неблагополучных, вообще, по-моему, там, ну, один там случай, какой-то там что-то там украл, ну, и то, ну, что-то там не страшно. Ну, и вы представьте, две линии поколений, то есть одна вообще просто туда, вниз, а другая наоборот, как вверх. То есть столько пользы обществу, понимаете? Вот там все общество работает на то, чтобы в тюрьме прокормить всех этих вот людей, а здесь эти люди все только доброе несут, то есть они могут даже ничего не получать от этого общества, но они все доброе несут вот в этот мир. Аллилуйя. Аллилуйя. Такой вот путь послушания, путь непослушания. Понимаете? Вот я об этом хочу сказать. Поэтому, конечно, Бог может определить жизнь человека. Определить жизнь человека. Да? То есть я сейчас говорил то, что мы выбираем, да? Но на самом деле, конечно, Бог может определить жизнь человека. Определить еще до рождения. Он просто задает, вот знаете, вот такое выражение. У Бога есть план для нашей жизни. Вы понимаете? У Бога есть план. Да. И не факт, что мы живем в этом плане, вот в чем дело. Ну, полностью. Отчасти, может быть, так, одной ногой, да, может быть. А может быть, кто-то уверенно стоит на двух ногах. Но дело в том, что у Бога есть план, у Бога есть определение для нас. И знаете, но для кого-то есть определение вообще четко сформулированное и на 100%. Вот вспомните, в Писании, по-моему, там в Бытие, есть одна история про то, как родились Исав и Иаков. Помните? Это Иаков, это... Короче, отцы Израиля. Авраам, Исаак и Иаков. Да? Вот у Иакова был брат Исав. Когда он родился, когда они еще были в животе у Ревекки, Ревека, по-моему, ее звали, да? Они еще в животе были, они толкались, Писание говорит. Не помню, там, то ли 26 глава, то ли какая там, то ли там больше. Но суть не в этом. Они толкались. И, значит, она приходит к Богу и говорит: да что такое вообще? Да, ну типа так, знаете, что такое происходит, Бог, скажи мне. И Бог говорит ей: в твоем, говорит, животе два народа будет. Два народа борются друг с другом. И старший будет служить младшему. И это все, это определено уже, все. По-другому быть не может. И вы знаете, здесь даже сама суть не в том, что Бог типа, как бы, ну вот я сейчас говорил о том, что мы выбираем либо путь непослушания, либо путь послушания, да? Ну то есть, какое наше поведение? Послушно или непослушно? Здесь сам смысл, что Бог не может твое поведение задать тебе программу, как себя вести. Вот в чем дело. Здесь говорится о том, что есть определенная воля. Почему? Потому что Бог точно знает, как будет. Поэтому Исав пренебрег своим первородством. Не потому, что в смысле, ой, так получилось сегодня. Бог знал, что он это сделает. Поэтому, он потом психанул, да, и набрал себе жен не своих, да, не из тех, кого надо было себе взять в жены, да. И, знаете, я залез там в предание посмотреть об Исаве, что говорится. Для Израиля, то есть Исав, он был как, знаете, да простят меня они, ну, там, кто богословы все ихние. Но, в общем, он как бы собрал вот такой греховно-негативный оттенок, конечно, вот именно сам Исав. Поэтому от него произошли враги Израиля. Это амаликитяне. Это был внук, по-моему, этого Исава. Амалик родился. Вот. То есть произошли амаликитяне, и сам Исав, он был Идумей или Эдумей, там как-то вот, короче, Ирод Великий от него произошел. Представляете? То есть, да. И вот он, враги Израиля, то есть это вот от него произошли. То есть вот, и вот, смотрите, это произошло до рождения их. Бог определил. А почему Бог определил? Потому что Бог знал, как они
будут жить. Он буквально знал каждый их шаг. Почему мы сегодня говорим, да, что Бог, Он вездесущий, Он всеведущий. Ты еще в это не пришел, Он там уже был, и Он там есть, и Он знает, что будет. Вот в чем дело. Да, и вот Он, зная эти вещи, Он определяет их судьбу. То есть вот этот будет служить этому, младший будет, вернее, старший будет служить младшему. Все. И поэтому, дорогие, люди нередко, кстати, вспоминают Иуду, что его судьба была быть предателем. Поэтому Иисус его с собой везде и таскал, что Он должен был его предать. Вот для этого Он нужен был и Иисусу. Слышали когда-нибудь такие вот мысли? Но это не так, дорогие. Это не так. Именно находясь с Иисусом, дорогие, если мы будем смотреть на Иуду, именно находясь с Иисусом, у Иуды была возможность жить по-новому. Была возможность жить по-новому, но он не стал. Он не выбрал этот путь. Вот в чем дело. То есть Бог не определил ему быть плохим. Такого не было. Бог определил быть просто всем. Быть и жить, и наслаждаться. Но Иуда выбрал то, что выбрал, да? Это был выбор Иуды. Продать Иисуса. Вот смотрите, даже вот просто, если мы смотрим, продать Иисуса, просто так его пойти сдать, знаете, вот такая вот чистая гражданская такая вот ответственность, пойти сдать Иисуса без денег, без вознаграждения. Или же все-таки учиться новой жизни от Христа. Был у него выбор? Да был. Но он взял что? Деньги. Деньги, да. Это выбор Иуды, дорогие. Выбор Иуды. И мне нравится, знаете, есть такое слово, я его недавно вспоминал, кстати, тоже. Есть такое слово в Библии, написано беспристрастность. Слышали, да, такое слово? Так вот, беспристрастность, дорогие, это буквально обозначает жить без пристрастия к чему-то, кроме Бога. То есть, когда у человека есть страсть к чему-то, то есть, кроме Бога, это что-то будет влиять на него как ценность. Понимаете? И он будет тянуться к этому. И вот представьте Иуду, вот они деньги, а вот он Иисус. Но он как бы говорит тут о каких-то вот вещах, которые нас когда-то ждут, да, а вот они реальные деньги. Они вот лежат на столе. Горка, 30 штук серебряников. Представляете? И Иуда выбирает то, что выбирает. Но беспристрастность, дорогие, это как раз не иметь страсти к чему-то другому, кроме Бога. И человек, дорогие, руководствуется в жизни тем, где его страсть. Где его страсть? Чем он увлечен? Чем он увлечен? Я раньше нередко слышал такое выражение. Бог шельму метит. Слышали? Да. И в этом тоже, как бы, знаете, когда мы видим, что что-то произошло с человеком, а это чаще плохое, да? Когда про хороших мы так не говорим, да? Ну, вообще мы сейчас не говорим такие слова, но раньше я это слышал часто. Так вот, когда что-то происходит плохое, люди говорят, да все, это как бы кара Божия, Бог шельму метит. Вот так мы судьбу определяем человеку. То есть это вот доля его, а он сам вытянул такую вот себе карту, да? Вот, дорогие, так вот, так говорили, да, о человеке, который был в чем-то виноват. Виноват. И вот у меня была такая история в жизни. Я помню один случай, когда говорили так про одного человека, потому что он был виноват в смерти другого человека. И когда вот этот человек, его посадили за это было убийство, его посадили, он отсидел какой-то срок, его там отмазали деньгами, там как бы влиятельное лицо там этого владыки нашли, заплатили как-то, он так отсидел смешно, на поселении еще, представляете, за убийство. Так вот, ладно, это другая история. Он отсидел вот этот незначительный срок, да, вернулся домой, через некоторое время погиб. И люди сказали, Бог шельму метит. Я тогда вообще не понимал, то есть особо глубины того, вообще о чем это смысл, да? Но я как бы понимал, что это как бы такая Божья кара. Но знаете что? Люди говорили, но когда я сегодня анализирую эту историю, я понимаю, что Бог тут ни при чем. А это просто человек. Он был увлечен своими какими-то моментами, он выбрал свой путь, он двигался по этому пути, и то, что с ним произошло, а знаете, как он погиб? Он сел в лодку с пьяной компанией, и лодка вся перевернулась, и утонули все. Да, и вот здесь сам смысл. В смысле, а кто его заставил пьяным сесть в лодку?
Да, причем в реку, в которой буйное течение. Ну, тут, извините меня, трезвый человек, он как бы там о безопасности думает, да, там жилет какой-то надеть, ну, короче, как-то у него мозг включается. А здесь вообще как все отключено. И это как раз говорит о том, что этот человек просто выбрал так жить. Это было его решение, то есть и эти решения привели его к тому, что он погиб. Бог здесь ни при чем. Смотрите, Павел однажды сказал такие слова, Галатам 1 глава, 15-16 стих хочу прочитать. Он говорит: «Когда же Бог, избравший меня от утробы матери моей и призвавший благодатью Своею, благоволил открыть во мне Сына Своего, чтобы я благовествовал Его язычникам». То есть Павел говорит, Бог буквально от утробы меня взял. Но вы знаете, что самое интересное? Что понял он это тогда, когда уже был во Христе. Что у Бога было буквально призвание для жизни Павла еще до рождения. Он в утробе еще был. Было уже призвание для него, которое он понял. Он понял. Бог избрал его, да? И это понял он только во Христе. Вот это избрание. А ведь, дорогие, даже на тех, кто погибает, даже на тех, кто там пошел неправильным путем, ведь тоже есть план Божий. Он есть. Судьба от Бога, я бы так бы сказал. От Господа. И судьбу, дорогие, можно выбрать. Можно выбрать. Однажды я же тоже жил определенным образом жизни, который не укладывается в рамках верующих людей. Но однажды я пришел сюда, вот на такое собрание, сидел там на заднем ряду, и я понял, Бог меня уже ввел в эту сторону, да, и я понял, что именно сегодня день спасения моего, именно сегодня, именно время благоприятное. И я сделал этот шаг, то есть я выбрал новую свою судьбу. Я устал бороться с той судьбой. Я устал пытаться разобраться со всеми делами, которые они просто как волна за волной, волна за волной. Я просто решил выбрать новую историю своей жизни, новую судьбу с нового листа. Все по-новому. Отрезав все то старое, что было в моей жизни, да. И Бог благословил, дорогие. И выбирать путь Божий, дорогие, приходилось мне не раз. В каких-то ситуациях, когда, знаете, когда вот ты чувствуешь реально, что жизнь, она давит на тебя, и тебе нужно принять определенное решение, а на тебя влияет настроение еще в данный момент, и тебе хочется топнуть ногой, сказать, да короче, все уже. И ты внутри понимаешь, тебе нужно принять решение, которое будет от Бога. Судьбу Его надо держаться. Понимаете? Надо держаться за Его судьбу, потому что это важно для нас, да? Потому что настроение, дорогие, оно вообще влияет на здравый разум. Очень влияет. Некоторые люди наговорили такие глупости только потому, что чувствовали себя, знаете, обиженными, или там, знаете, недолюбленными, или еще что-то. То есть они просто такого натворили, что не нужно было творить. Но они это сделали. Смотрите, Псалом 110, 10 стих. «Начало мудрости страх Господень, разум верный у всех, исполняющих заповеди Его». Страх Господень – это начало мудрости. Это наше почтение к Богу, это наша привязанность к Нему, это наш взгляд на Него. Страх Господень – начало мудрости. Ты будешь думать мудро, если будешь держаться Господа. Если ты будешь верный Ему. Да, жизнь плющит, да, болеют люди там, без денег сидят, да, желания какие-то не исполняются. У нас же всех же есть желания в мире, да, в жизни. То есть мы хотим новые сапоги, свой дом там или еще что-то, отучиться на права. А это не исполняется, и это томит. Но держись за Бога. Оставайся верным. Несмотря ни на что, оставайся верным. Почему? Начало мудрости – страх Божий. Ты будешь думать здраво. И знаете, я вижу, Бог, Он буквально каждый раз, когда мы соприкасаемся, у нас же бывают дни, когда мы вообще живем, как будто по полю ходим, ромашки собираем, ой, вообще, жизнь такая беззаботная. А бывает, ты просто как конь. В тебя в плуг поставили, и ты пашешь, и ты пашешь, и ты пашешь. Бывает такое?
Так вот, вот когда ты ромашки собираешь, ты как-то не сильно задумываешься о том, здравое тебе решение нужно принять или какое. Ты просто живешь и наслаждаешься. Но когда ты попадаешь в ситуацию, когда тебе нужно реально, то есть вырваться, прорваться, знаете, я прям чувствую, как Бог, Он задает нам вектор, который не все видят. Он показывает, каким путем идти. Начало мудрости – страх Господень. Страх Господень, верные, верные. То есть, как написано, разум верный у всех исполняющих заповеди Его, да? И у кого-то Господь сегодня так и стучит, возможно, в сердце двери, стучит, чтобы показать вектор, куда двигаться, в какое направление, понимаете? И вот я вижу, что когда человек, он увидит это направление, он может принять решение, как идти. Вот Бог, Он высвободил слово, вот так пойдешь, хорошо будет, вот так пойдешь, плохо будет. Все, вот, Он ответил, принимай решение. Он показывает вектор, вот там благословение. Правильно? Я уже в правую сторону от вас показываю. Наше дело правое. Вот туда надо идти. Вот, дорогие. И увидев это направление, мы можем решить, как нам идти. Как нам идти. Знаете, я когда пришел, помню, в церковь, и до церкви у меня был такой сформированный определенный религиозный опыт, ну и так скажем, в кавычках религиозный. Я когда пришел в церковь, у меня такая история, помню, была. Что-то мы там с кем-то разговорились, и за жену. А я тогда не женат был. Это я здесь женился. Там-то я умный был, не женился. Шучу. Так вот, дорогие, я шучу. Смотрите, я пришел в церковь, и мы разговорились о браке. И вот этот образ, он, оказывается, был и в церкви, что жену Бог дает. Да, аминь, конечно, аминь. Да, жену дает Бог. И вы знаете, и когда я... Подождите, вы сейчас передумаете. Да, смотрите, когда я пришел в церковь, я так и подумал, да, и мне так и говорят, но у меня в голове что-то не умещалось. Мне приснилась одна из сестер в церкви. И знаете, есть люди, которые так верят в сны. Так вот, для кого-то это было бы уже свидетельством, вот все, надо брать и под венец бежать быстрее. Я думаю, но Бог не должен так работать с моим больным воображением. Вы знаете, у мужчин больное воображение. Вот в этой сфере. Оно может так развиться. Так вот, и я думаю, Бог не будет использовать мое больное воображение в этой сфере. Бог, Он по-другому движется. И однажды я приезжаю я женился. В смысле, все было хорошо. И я чувствовал, что я сделал правильный шаг, но не на той сестре. Когда я приехал в библейскую школу, один учитель, он вышел, он сказал так: кого ты выберешь, того и приведешь к Господу. И Бог благословит. И ты будешь жить в браке с этим человеком, веря в это благословение для вас двоих. И это не то, что типа тебе Бог привел жену. Нет, Он ее привел в церковь. Я ее нашел в церкви. Вот в чем смысл. Понимаете? То есть Бог тебе не будет о тебе заботиться, в смысле, я тебе жену найду. Да, и сопельки вытеру, и на работу тебя устрою. Нет, ты сам все ищешь. И Бог благословляет тебя. Вот в чем дело. Ты идешь и видишь это благословение. Поэтому, дорогие, когда я пришел, когда я женился, у меня сложилось все сложилось. Оля моя тоже не была образом моим, которым я когда-то там больным своим воображением себе что-то выдумывал. Но Оля была тем, кого я по-настоящему хотел в сердце. По-настоящему. То есть, когда я это понял, у нас произошла вот эта вот, как сказать, тилинь-тилинь, вот эта связь, знаете, такая вот, да. Я понял, что она та, кто мне нужен, да. И, дорогие, судьба, это выбор пути, вот в чем дело. Это выбор пути, да, того пути, что определил тебе Бог. Он сказал, нехорошо человеку оставаться одному. Понимаете, то есть, и когда я это понимаю, у Бога есть воля, чтобы я женился. Но если, как вот Павел говорит, если разжигаешься, в смысле, если у тебя влечение есть,
тогда, конечно, тебе лучше иметь жену. Так вот, если во мне это есть, что мне нужно? Мне нужно просто выбрать, с кем я буду жить, с кем я буду дружить, с кем я буду служить. Понимаете, я должен выбрать. Почему? Потому что вот такие люди, то есть они делают твою жизнь гораздо счастливее. Ты выбрал. Ты выбрал. Есть люди, которые навязываются, но это не Бог. Ты выбрал. Ты, аллилуйя. Судьба – это выбор, дорогие. Не Бог выбирает за тебя, а ты выбираешь. Да? Не Бог верит за тебя, а ты веришь. Вы понимаете, в чем дело? То есть вот эта детскость, она должна уйти, что Бог делает все за нас. Да, это мы делаем, но с Богом. От Бога и с Богом, понимаете? Аллилуйя. Почему в Библии сказано, смотрите, Галатам 6:7, что посеет человек, то и пожнет. Что это такое? О чем это говорится? Да? Мы, дорогие, мы в жизни жнем то именно, что сеем. Ты выбрал этот путь? Полетели благословения в твою жизнь. Ты выбрал тот путь. Извини меня. А ты что ожидал? Ты что ожидал, да? И поэтому когда я смотрю на жизнь каких-то героев, то есть, ну, в смысле, каких-то героев, я сейчас не добрых, не хороших там говорю, а именно, в смысле, не плохих, не хороших, а именно героев Библии. Допустим, на Самсона я смотрю, что Бог выбрал ему, как собаке, сидеть на цепи с выколотыми глазами. Это же не Бог решил его жизнь, что она должна быть такой. Мы же видим, какой план был у Бога для Самсона. А Давида заставлял Урию убить и женой его воспользоваться кто? Бог, что ли? Нет, дорогие. А Адама и Еву выгнал специально Бог, в смысле ждал, вот сейчас они, и я их выгоню. Это же не он решил за них быть непослушным. Что посеет человек, то и пожнет. Ты какую судьбу собирался выбирать? Вернее, собираешься выбрать для себя? Божью? От Господа? Аминь. Смотрите, плач Иеремии 3 глава, 39 стих. Иеремия говорит, зачем сетует человек живущий, всякий сетуй на грехи свои. То есть о чем он говорит? Сетуй – это ропот, когда человек ропщет. Он говорит, зачем роптать о наказании за свои грехи? 3:39, плач Иеремии. Зачем? Это же твои, это ты накосячил, к примеру, да? Зачем ты ропщешь? Тебе нужно тогда другой путь избрать было. По-другому сделать, да? И в жизни, дорогие, немало примеров, когда людям кажется, это Божья кара, он там шельму метит там. Но это просто выбор людей. Мы настолько, знаете, притянули туда и Бога, и дьявола, вот все эти сферы. Но это просто выбор людей. Конечно, да, дьявол однажды обманул каких-то людей. Поэтому они, не дьявол им заливал в рот, они стали жить определенным образом жизни, понимаете, совершать какие-то дела. Но это было их решение, выбор людей. И поэтому кто-то сказал то, что не нужно было говорить, а кто-то сделал то, что не нужно было делать. Это был выбор этих определенных людей. Да, и Бог не накачивает наркомана или алкоголика, чтобы тот там что-то украл, или кого-то убил, или попал в аварию пьяным за рулем. Это не Бог делает. Понимаете? И не дьявол напаивает людей. Вот в чем дело-то. Да, много чего происходит вокруг. И есть на самом деле простые объяснения, в которых не нужно винить там кого-то, Бог, дьявол. Простые объяснения. Знаете, я помню в детстве иду, и на столбе вот это вот, ну помните, да, вот эта история, там череп такой, там косточки, и такая искра, и написано «не влезай, убьет». Я тогда как бы не сильно думал вообще о всей этой истории, ну правда думал, что вот на этот столб лезть не надо. Это сегодня я думаю, а на какой вообще лезть надо? То есть я же реально по столбам не лазю. Ну, кто-то лазил, наверное. Или что? Я вот как-то понять не мог, да? Но сам смысл, не влезай, убьет. То есть буквально тебя кто-то предупреждает. Ну, будет вдруг дождь. Ты полезешь, придешь к этому столбу, обнимешься и там останешься. Понимаете? И да, другая история, смотрите. Тонкий лед. Например, говорят, не ходите по тонкому льду. Да кто же заставляет их ходить, кто проваливается? Охотники, рыбак сел на льдину, зарыбачился, оторвало, унесло в море. Да кто ж тебя, извини меня, заставил-то туда лезть? Или, например, не купайтесь, там арматура, там карьер или еще что-то там, ну, нельзя. Да кто вообще когда обращал на эти вещи внимание?
Вы же посмотрите на нас, русских. Мы инструкцию берем в руки 9 человек из 10 тогда, когда уже все сломалось. Это вот мы такие, понимаете? И поэтому не надо никого ни в чем винить. Не Бог определяет нам такой итог, а выбранный людьми путь. Мы приняли решение, мы и пошли. Смотрите, вот про Бога. Иезекииля, 33 глава, 11 стих, я уже заканчиваю. 11 стих написано: «Скажи им, живу я, говорит Господь Бог, не хочу смерти грешника». Бог говорит, я не хочу смерти. Даже грешник, смотрите, даже грешник, он не верит в меня, он вообще моими путями не ходит. Ему безразличен он вообще к Богу. И он говорит, я не хочу смерти этого грешника. Бог говорит. Почему? Но хочу, чтобы грешник обратился от пути своего. И смотрите, и что? И жив был. Вот желание Бога. Вот желание Бога. А мы думаем, да это Бог шельм умеет. Бог только ищет, кого бы прибить. Да нет, не ищет. Это люди так живут. Это люди избирают такие пути, что они попадают. Вот вы знаете, я разговаривал там с одной женщиной, и мы разговорились, я говорю, вы знаете, я вот слушаю, а вы просто, вы под таким проклятием, вы даже не понимаете. Она говорит, в смысле? Я говорю, да у вас просто вот проблема. Вы еле-еле выкарабкались, вот знаете, как бывает из воды, там, только вздохнуть, и тебя опять туда под воду запускать. Я говорю, у вас опять проблема. Вы только выкарабкались, опять проблема. И у вас все время склоки, и у вас вы как собаки, там, крысы в бочке, жрете друг друга из-за этих проблем, и постоянное напряжение. Я говорю, вы что, не видите сами, что вы как в порочный круг какой-то попали, и вы не можете из него выбраться? Это выбранный путь. И человек будет идти этим путем до тех пор, пока, как Господь говорит, но я хочу, смотрите, Он говорит, я хочу, чтобы грешник обратился от этого пути. Обратился и жив был. Жив, это значит, знаете, наслаждался уже жизнью с Господом. И потом просто однажды в вечности еще с Ним был. Вот что хочет Бог. Можно выбрать плохой путь. Но можно и переизбрать, смотрите, свою судьбу. Вот в чем дело. Я же тоже до 30 лет почти ходил-то, грехи пинал. Или они меня. До 30 лет. Но потом я переизбрал свою судьбу. Иначе, дорогие, иначе не миновать нам справедливого приговора. Справедливого суда. Судьба, то есть вот это вот уготованная, да, на нашу жизнь, на сегодняшнюю жизнь. И также она уготована и на жизнь после смерти. Как ни крути, все это от Господа. Все это от Господа. Живешь ли? Для Господа живешь. Умираешь ли? Для Господа умираешь. Другого нет. Ты не умрешь для себя. Я там пойду в свою нирвану, как бы. Не в нирвану ты пойдешь, а к Господу. Он будет решать. И поэтому, как ни крути, от Господа. И человеку решать, как он будет жить. Это мы с вами решаем, как мы будем жить. Поэтому, почему я начал собрание с этих слов, что когда Корнилий разговаривал с Петром, он говорит, вот мы пред тобой, вернее, собраны все перед Богом, и мы готовы слушать то, что ты нам скажешь от Господа. Это наше отношение, вот, дорогие, это наше отношение, когда мы решаем, а как мы будем жить. Ты пришел на собрание, да, и ты должен прийти с решением, а как я отнесусь сегодня к поклонению? А как я отнесусь сегодня к молитве во время поклонения, своей молитве? А как я отнесусь к слову слышанному сегодня? А что я буду вообще с этим делать? Ты выбираешь. Ты выбираешь. И, возможно, ты давно выбираешь не то, что нужно было выбрать, а нужно выбрать то, что Бог хочет тебе сказать. Вот это нужно выбрать. Отмети все свои установки, которые тебе говорят, да не слушай его, это пасторы, они все хотят, чтобы мы тут все присмыкались. Что, неужели мы такие все? Послушай Господа. Внутри себя. Послушай Господа. Смотрите, Господь говорит, Иоанна 10:10, последнее место Писания. Он говорит, я пришел, Иисус Христос, я пришел, чтобы дать вам жизнь. И жизнь с избытком.
Когда ты приходишь к Господу в собрание, ты кого ожидаешь увидеть? Только ли проповедника? Только ли группу прославления? Мы же все сюда к Господу приходим. И если мы к Господу приходим, то что ты от Него ожидаешь? Он говорит: я жизнь тебе готов дать. У тебя проблемы? Так ты что меня не слушаешь? Я жизнь тебе готов дать. Я готов благословить тебя, дать тебе так, что ты еще просто других потом будешь вдохновлять. Однажды он Петру говорит: когда дьявол тебя будет трясти, как пшеницу, да? Ты когда вернешься, то есть в смысле получается так, что дьявол его так тряханет, что он отойдет. Но он говорит: ты когда вернешься, утверди братьев твоих. Кто их еще может утвердить, как не тот, кого поколебало, кого трясло, кто знает цену вообще стоять в вере? Почему? Почему такие люди могут утверждать других? Потому что Бог дал им жизнь и дал с избытком. И они готовы этот избыток потратить на других. Понимаете? Не зажать, а потратить на других. Вот желание Бога, дорогие. Вот желание Бога о нашей судьбе. И возможно так жить, если мы живем с Господом. Если мы живем с Господом. Поэтому написано: боязнь перед людьми. Многие ищут благосклонного лица правителя. Да, 26 стих притчи 29 главы. Но судьба человека, она от Бога. Она от Бога. Поэтому нам люди людьми. Но Бог тот, кто решает все и до конца. И до конца. Аллилуйя. Поэтому, дорогие, можешь ты сегодня повлиять на судьбу? Можешь. Бог дал тебе власть. Что посеешь, то пожнешь. Давайте встанем. Аллилуйя. Аллилуйя. Иисус Боже, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, наш Бог, дорогой наш Господь, за то, что мы однажды познали Тебя, Господь. Мы познали Тебя так, Господи, что наши сердца, они буквально увлечены, Боже, Тобою, Господь. Боже, Отец, Господи, Ты говоришь, Боже, Отец, в нашей жизни. И мы так благодарны Тебе, что Ты буквально участвуешь, Господи. Участвуешь каждым своим словом в нашей жизни. Ты хочешь показать путь, Боже. И Ты даешь нам, Господи, мудрость, свою божественную мудрость, которая с Духом Святым, Боже, все больше и больше открывается нам. Писание говорит, что Дух премудрости и Дух откровения – это Дух Святой. Он открывает нам Твою волю, Боже, и мы можем жить в ней, Господь. Мы можем жить, Боже, беря от нее, Господи, и находясь в ней, Господи, во имя Иисуса Христа, Боже. Потому что судьба, Господь, наша, она уже определилась в Тебе. Есть Твой план. И мы, Боже, хотим идти Твоим, Боже, Отец, путем, который Ты показал нам. Потому что мы немало не теряем, но наоборот еще больше приобретаем, Господь. Поэтому Писание говорит, что мы обогатились в Господе нашем Иисусе Христе. Обогатились, Боже. Ничего не потеряли. Иногда прилетают мысли: ты потерял это, ты потерял то, вот у тебя было это, а вот теперь у тебя этого нету. Да, мы обогатились. Аллилуйя. Потому что Бог, Он дает лучшее. Он дает лучшее, Боже. Плоть, она держится, Господи, за ветхое. Но Дух, Он стремится к новому. Аллилуйя. Поэтому, Господи, мы благословляем Твое святое имя. Мы благодарим Тебя за судьбу, дарованную нам, Господь. И мы благодарим Тебя, что Ты дал нам, Господи, Духа Святого, который помог нам сделать этот выбор во имя Иисуса Христа. И пусть Дух Твой Святой, Он продолжает назидать нас, чтобы мы всякий раз, всякий день принимали решения, Господь, которые будут хранить нас, Боже, в этой судьбе от Господа. Во имя Иисуса Христа мы молились. Аминь.